этот день, 8 марта, Овнам нужно пожелать много радости и счастья, чтобы просто не объять. Рядом сильного мужчину, в гараж новую машину, дом уют, веселье, смех, в общем, благ всех и потех. Тельцам побольше улыбаться и никогда не унывать. После 6 не объедаться, всегда фигуру сохранять. И чтоб 8 марта вы исполнили свои мечты. Близнецы 2 в 1. Энергия кипит и бьет ключом. Поздравляем близнецов, пусть их радует любовь. Удачи для любого старта. Близнецы с 8 марта. Милые, искренние и честные. Раки, до чего же вы прелестны. Все прекрасно у вас, вы совершенство. Быть рядом с вами просто блаженство. Пусть выпадает по жизни лишь счастливая карта. Раки с 8 марта. Богиня, королева, нимфа. Все это о прекрасных львах. Чтобы жизнь сложилась в рифму, что пылал огонь в глазах. 8 марта, праздник львицы. Желаем быть во всем царицей. Все женщины под знаком девы, но не принцессы, королевы. Желаем молодости вечной и жизни яркой и безупречной. 8 марта вам цветы и признание в любви. Весы, лихие амазонки, ваш мир как вечная борьба. Внутри же вы всегда девчонки, и не изменит вас судьба. Такими же и оставайтесь, и миру шире улыбайтесь. Скорпионша, в праздник весны пожелаем побольше любви, чтобы мужчины глаз не сводили и почаще в рестораны водили. Стрельца, побольше меткости, чтоб били точно в цель. В любви, тепла и верности в карман тугой кошель. Козерогам улыбок, признание в любви, букетов цветов, теплой весны, верных подруг и хороших друзей, щедрого мужа, послушных детей. В жизни больше азарта, козероги, с 8 марта. Кто на свете всех умнее, всех красивее, имени среди всех моих друзей, ну, конечно, водолей. С 8 марта, дорогая, я всех благ тебе желаю. Неповторимая улыбка, изгиб красивых нежных губ. И с вами золотая рыбка, нам не страшна морская глубь. С весенним днем вас поздравляем и розами вас засыпаем.